Пошла вон отсюда, блядь, сказал. Сука. Смотрите, кот! Кот! Это же кот! Это же кот! Пошла вон отсюда. Кот! Это же кот! Кот! Спасайте его! Спаси его нахер, слышишь? Да никуда не иди, убежит нас. Все, убегай. За ухо уже хуяли. Ну-ка перестань ты, блядь. Ладно. Надо было фотосессию снять. Мы эти подкасты, да. Ладно.